Привет, ребята! И сегодня мы будем проверять нашу комнату в отеле. Да, мы сделаем рум-тур. Покажите, на каком этаже вы живете. Наш 17. Вот. Ну, пойдем. Нам как раз здесь дали карточку, чтобы открыть. Давай. Давайте сначала заснимем туалет. Что это? Туалет. Это наш туалет. То есть ты идешь и можешь себе пить. А кто? Мне кажется, здесь кто-то поселился. Там мы поселились. Это наша комната, это наша Давайте покажем ванная нам вместе пирог. с душевой и туалетом. Мы уже Здесь поселились всё и делаем вместе. рум-тур. Да. Вот такие у нас тут принадлежности. Это всегда каждый день У меняется. нас все время приходят уборщицы и там убирают. И меняют нам мыло. Вот здесь у нас А вы видели, что у нас здесь есть? О, сейф. Сейф, который никогда не открывается. Мама, смотрите, телефон. Мы, по-моему, его сломали. А может карточку надо? Мы пробовали с карточкой, но, по-моему, мы его сломали. Попробуй с карточкой. Или мы не совсем... Эта карточка не С другой проходит. стороны попробуй. С какой? Там, нет, видишь, там, где у тебя черное, черным. Черный? Да, проведи. Нет, она не проводится. Не проходит? Да. Должна, мне кажется, быть открыта здесь. Саша, вещи и чемоданчик. Вот чемодан. Сумка. А вот и наш круг. Наверное, мы еще попытаемся вам вечером. Ну, где-то в 4-3 часа. Пойдем. Да. Сейчас очень жарко, мы пойдем чуть позже. Вот здесь у нас холодильник. Здесь еще пусто. Почти. Тут вещи. Это наши вещи. Бабушке не надо показывать. Вот здесь телевизор. Угу. Зеркало и куча мусора. Кровать наша. Эту кровать мы потом вам покажем. Потом мы покажем. Бабушка спит. Потом мы покажем. А это кровать комнату ваша. нашего брата. Да, это наша и наша игрушечка. Да, вы пока здесь играете, здесь вы спите. Сейчас мы вам покажем балкон. Здесь у нас такой красивый вид. Там прямо на бассейн. Да, на бассейн, который нам нельзя, потому что там все 16+. Вот. Там бассейн. Хотите показать комнату своего брата? Да. Ну, пошли. Наша комната выглядит. Ну, мы посмотрим, если он лучше карточку, чтобы открыть нашу дверь. Она не открывается здесь. А нет, ты ту карточку взяла? Да, ту. Только мне интересно, что это за кабина? Тут электричество. Ух ты, давайте посмотрите. А, да, тут у нас очень красиво. Я его могу заметить. Как высоко. Так, вот. Стучите, стучите. Мы тут пришли заснять рум-тур. Мы тут рум-тур пришли снять у тебя. Откроем нашу дверь и закроем тебя
Давай быстро.